Вітаю вас! У нас сьогодні в студії особливий гість з Німеччини, зірка світової, естрадної та оперної сцени, кавалер баритон доктор музики, Поки що єдиний українець у премії Європейського фонду культури при Європарламенті. Нащадок Ольги Кобилянської, Костянтин Рітель-Кобилянський. Доброго дня! День. Дякую день. вам, що знайшли час завітати до нас. Ну, я не можу відказати таким ведучим. Красиво. Можна на початку філософське питання? Будь ласка. Ви дуже багато подорожували, їздили, бачили світ, можна сказати, і бачили людей. От в першу скажіть, чергу людей. Так, так, людей. Так. Скажіть, на вашу думку, в чому сенс життя? Для чого варто жити? За що варто боротися? Як вважаєте? Может быть, это знаете, грошево, они все ж таки дают чувство свободы, а может быть, это каханье. Я желаю каждому человеку, чего я себе тоже желал и прикладывал к этому усилие, заниматься тем делом, от которого больше всего получаешь удовольствие. Вот и как приключение электроника, помните, Гусев? Это тоже голос, я тоже петь хочу. Вот так произошло со мной. Поэтому э, я знаю много одаренных людей. Мне посчастливилось встречать в жизни и музыкантов, и режиссеров, и актеров, или, или те, кто должны были бы стать прекрасными музыкантами, актерами. Вот чувствуется этот талант. Это два слова и понятно. Но они страдают, потому что в свое время выбрали, каким кажется, правильный путь, денежную профессию какую-то такую основу жизни, чтобы приносил денег, там, квартира. Поставили такие цели. Вот я никогда таких целей не ставил. У меня всегда был пустой карман. Но мне ужасно, как Адель в «Летучей мыши» говорит, господин Фальк, пожалуйста, возьмите меня в театр. Я готова за самое маленькое жалование играть в самые большие роли. Понимаете? Вот это вот мне хотелось. Как угодно попасть в театр. Я вырос в театре. Мама была актриса, папа. Меня придумали в театре Зинковецкой. на втором этаже. Там у них была с мамой, с папой, с мамой, там актеры жили. Тетя Тася Литвиненко с Федором Николаевичем Стригуном, Максимчук, в общем, все они тогда были молодые. Вот они жили в театре. И там меня, мама там меня начала ожидать, но уже родила в Киеве. Поэтому вот так со Львом связано. И смысл жизни. Для меня было всегда заниматься любимым делом. Всегда, везде. И нет никакой разницы петь в Полтаве или петь в Сан-Франциско или в Скала, или в других городах больших стен. Никакой разницы нет. У меня мама была актрисой, она всегда говорила, хоть ты знаешь, надо быть там, где тебя, где ты нужен. В 13 лет это было очень сложно понять, потому что я не понимал, как многие хорошие актеры, гениальный певец Сергей Яковлевич Лемешев, приехав в Большой театр, увидел Козловский, уже пел, блистал Большаков. Это были совершенно феноменальные тенора. И он подумал, не буду терять время, уеду, он уехал в другой город, в Свердловск, по-моему. Пять лет прослужил в этом театре, и спел весь ведущий, наработал репертуар, вы, ну, вырос, он встал. И потом его пригласили в Большой театр. То есть Резни он был там нужен. Таких. Да, да, да. Потому что я считаю, что когда талант, человеку Бог, вот, талант – это такое это единое начало. Это бремя, награда и ответственность. Вот чего больше, это по-разному, это уже судьба. Знаете, я фаталист, я угу. считаю, что у всех это каждый имеет свой счет. Вот с Богом, знаете, там… Кажут, если ты хочешь, значит, ты можешь. Это доревнее, правильно? Я здесь такая высливчула. Если ты хочешь, если есть Вот бажання. совершенно с вами согласен. Гениально mm -hmm. вы сказали. Потому что, что значит, я помню, ничего не было. Пошить не умел. Ну как, я шил. Ту пришил, пришивал. Пришил. Потом я узнаю, что я не, не один. Это делали все нормальные артисты. В советское время нифига не было. Смотришь старые фотографии, думаю, боже мой, роскошные ресницы у мамы. Я говорю, мама, а что это? Говорит, это ленинградская тушь. И дай бог... Капля в глаз, и вытаскивать надо глаз, ее варили в гребеном цепе. <laughs> ну, старое сам, поколение да? вот будет слушать, оно вспомнит, о чем я говорю. Не знают это. А в театре, чтобы были длинные ресницы, сначала вот этой тушью, потом пять минут ждали, потом покрывали лаком для бород. Это камень. Тушили, опять и вот такие Ой, буркалы. как бурковые, добре, что чего уже Макс факторские как бы сейчас сказали, да? И все были живы, здоровы и счастливы, понимаете? Mm -hmm. Вот ведь Советский Союз, когда меня спрашивают, где вы родились, я говорю, я родился в Советском Союзе. Не потому, что там все было хорошо, а просто я вырос с поколением моей мамы. И мы жили в Киеве, и все ее однокурсники, актеры из разных украинских и советских ностальгия по тем часам, так? Нет, у меня по времени нет вообще ностальгии. Я просто все время мыслями, конечно, мы все из детства. Я всегда возвращаюсь к тем людям, которые меня сформировали. Потому что учишься не тогда, когда тебе мама или папа говорит, не делай этого, подожди. А примером. Вот со мной всегда разговаривали в детстве, как со взрослым. Мне даже это где-то бесило. Мне казалось, что меня не любят. Мне хотелось, чтобы мне... мне хотелось это, как каждому ребенку. У меня бабушка была, не бабушка такая, ну, как понятие бабушки, да, как у всех нормальных детей. Она со мной всегда, как со взрослым человеком говорила. Это у меня была с детства какая-то самостоятельность. Папа рано умер, и воспитывали женщин. Может быть, поэтому и мама, и бабушка боялись, чтобы я вырос немножко тепличный какой-то неадаптированной к жизни. А все предпосылки были, потому что женское воспитание ⁇ это парню нужен пример мужского воспитания. Mm -hmm. У меня был потрясающий дядя, он сейчас жив, мой крестный отец. Я его даже папой называл, что таких надо поискать, как он отцов, какой у меня был крестный и дядя и папа вот но у него своя семья мы виделись не так часто как ну не каждый день и конечно мама и бабушка которые и прабабушка они со мной вели себя очень любили меня безумно но я с человеком в родине. очень да прабабушка За вообще говорила она когда-то сказала своей дочери моей бабушке которая как ей показалось со мной как-то немножко меня где-то задело мое девятилетнее мужское достоинство так сказать, психофизическое, mm -hmm. знаете, что-то такое. И она сказала, Лёля, на них нельзя кричать. Это мужчины, в смысле. На мужчин нельзя кричать. Я это так запомнил. Это я сразу присвоил. И когда они где-то, что-то я провинился, я говорил, я тут же, конечно, на меня не закричать, я мустина. Ну, я уже не ну, шепелявил, не <серк pussy> картавил, только маленький. В общем, yeah. вот это было из детства. Это, конечно, так вот, нас же вс... мы все из детства, знаете. Так, мы, действительно, все из детства. Поэтому, отвечая да. на ваш вопрос, надо заниматься своим делом. Потом, вы знаете, надо быть э, идти по жизни со скрытыми глазами и уметь и разглядеть людей, которые тебя посылает э, судьба, ушедшие твои близкие люди, которые по, по, уйдя туда становятся самыми лучшими адвокатами тебе. Они же там так работают, чтобы нам здесь было чуть-чуть как-то так, да, лучше, легче, может быть, да, удашливее. И вот посылают и людей какие-то встречаются. Вот надо увидеть тех людей, быть внимательным, потому что тебе подкидывают какие-то встречи, которые могут быть невероятно важными. Это не зависит, это не, мне обязательно какие-то титулованные особы. Это, это какие-то... Ну, я слово это ненавижу, статус, знаете. Я ненавижу. Ну, какой статус? После того, с какими музыкантами, артистами и президентами я в своей жизни имел счастье быть знакомым, а со многими работал, это вообще невероятное удовольствие. Эти все люди, нельзя их назвать статусом. Потому что эти люди, они живут, для меня это все ежачки в тумане. В хорошем смысле. Они настолько заняты каким-то каждым своим делом, что вот это ощущение себя как нечто-что-то, у них напрочь отсутствует. Ни у Синова, ни у Доминга, ни у Абада. Я этого не видел. Ни у Горбачева я этого не видел. Ну, это люди, которые я люди, знаю. Это, это... Я не могу говорить о тех э, людей, которых я видел только по телевизору. Ну, Это, как правило, интеллигентная людина, она никогда не будет ходить с зеркалью, она это пережила уже, она уже выросла с этого, кажется. Знаете, здаётся... даже дело не в интеллигентности, это правильно вы сказали, а это степень какого-то интеллекта, потому что интеллект, на мой взгляд, это не сумма знаний, а врожденная гибкость ума. И она настолько это, когда гибкость хороша, гибкость тогда хватает мозгов и образовываться и э, идти вперед и не иметь суперзавышенного чувствовать себя зирку, ну что-то бред какой. Но это как получать свои работы, понимаете? И не понимаете приходит, я помню, у меня не было ничего не было, у меня даже тапочек не было в немецком общежитии. Ну, не за что было купить. Мне оставалось 50, 100, 150 марок на жизнь. Я там платил за общежитие. У меня была стипендия проездной. Я помню, как в магазине Алди, вот люди, которые, ну, не знаю, наверное, не будет зрителей, кто в Германии жил, я покупал еще говорили, фенинги, там, спагетти, какую-то колбасу, и я так ел. И никакого ожирения у меня не было, никакого высокого холестерина. Потому что горел, у меня была интересная учеба в музее Хохшуле, высшей музыкальной школе. Я Жили попал... духовным Да. Души. А mm -hmm. это, вы знаете, духовная жизнь. У нас была, тетя Маша ее звали, дворник на Русановке в Киеве. Это был поэт своего дела. Это была женщина, ну, очень простая женщина, она приехала из какого-то местечка под Киевом. И вот она была дворником в нашем доме. Откуда было у этого человека талант высаживать сирень, розы в советское время, где было все тополя, пол города умирает от аллергии. Понимаете? Зачем их садили, этот кошмар? Она садила сирень. Где она это находила? На свою закаканную трехрублевую зарплату, понимаете? Она там в какой-то коморке жила. У нее не было семьи. Эта женщина вообще была загадкой. Что... у нее была какая-то трагедия, я помню, бабушка рассказывала в молодости. Но этот человек был вот с такими светлыми, открытыми глазами. Она вот на своем месте была профессионалом. Mm -hmm. и дарила людям вот так радость. Вы знаете, я не могу вас не запитати про наше место, про Полтаву. Вы уже відчули дух Полтавы. Вы знаете, что ее называют духовной столицей Украины. Правильно. Вы какие люди в нас. Очень теплые, очень добрые. Я просто не могу вам все рассказывать, потому что это такие частные, в общем-то, истории. Но вот я тут с разными людьми имел возможность, я всего второй день, но я много Виделся. И это очень тепло, очень как-то так. Вообще, вы знаете, все большие столицы сделали провинциалы, это не секрет. Кого не назовите. Москва, ну давайте называть, Курченко, Кобзон. Ну, список этот очень длинный, это так навскид. Нет, Киев, нет, нет. Мирошниченко, Гнатюк, Соловьянька я есть своего просто до да, жанра. Это Все люди провинциалы, это великие таланты, но они стали так у ли? вас в Сумской, ну в Котляревской, ну мы да все кто, это же великие люди, понимаете? Поэтому, а, потому что они теряли связь с землей. Я приезжаю в Киев, мне, к сожалению, очень горько видеть, как люди порой ничего, если они представляющие, ходят с какой-то охраной, изображают какой-то кламур делом даже не занимаются. Мне иногда вот зовут на телевидении, я задаю вопрос, я говорю, какой информационный повод? Я говорю, какой стати я тут совершенно там какой-то частный у меня приезд? Ну, я там чувством юмора веселю, им надо, чтобы у них был рейтинг такой какой-то. Ну, это в основном на личных каких-то контактах, я все хожу по блату на телевидении. Это зовут мои люди, которые меня знают, а не потому, что я известный человек. Так вот, Полтава. Mm -hmm. Вы знаете, с этим городом связь давняя. И у нас есть дома фотография моей прабабушки с ее братом, и эта фотография, она 92-го плюс... 1904 года. И твердая такая, и написано «Полтава». Я, она, она, прожила бы очень длинную жизнь, было больше 90, когда она ушла из жизни. И я ее спросил, говорю, бабушка, а что это, причем Полтава? Мы в Киевляне, там, во всех невозможных количествах, 700 лет мы живем в Киеве. Я когда-то этим занимался, когда mm -hmm. стал там модно. Платишь деньги, тебе все узнают правда, неправда, не знаю. ну вот до сем... и вот она говорит, а потому что отца это отец про бабушки, то есть про прадедушка. у меня даже ей Амросий Викентьевич Левицкий, у него у меня есть его визитные даже карточки. он поляк и у него здесь ну польское польскому но он по-польски не говорил, то есть он обрусевший был поляк, да, тогда еще была большая Россия, угу. да. и он имел здесь доходные дома. Доходные дома – это вот строили дом и сдавали квартиры. Остались многие легендарные доходные дома. Вот дом Павлова на Соборной площади в, Ки... в Одессе. Второй доходный дом нашей семьи был в Киеве на площади Толстого. Метро Толстого, такой желтый дом напротив Троицких бань, но сейчас там уже не Троицкий, там какой-то Донбасс банк. Не Вы решили просто подивиться, что это за место? Так? Нет, я просто понял, что значит По здесь, а, и у них был здесь летний дом. Угу. Они, бабушка говорила, что летом мы с папой, и с Колей, и с братом, что мама их рано умерла от испанки. Вот такая болезнь. И она, он остался вдовцом, была мачеха. И они приезжали летом всегда в Полтаву. Вот так. Мой педагог Василий Всеволодович навродский профессор Одесской консерватории, художественный mm -hmm. руководитель Одесского национального оперного театра, народный артист Украины, потрясающий певец. Он тоже из этих краев. Так, у нас Полтавщина богата да, на да таланты, знаете, область в, Полтавская. в журнале «Советская культура» в mm -hmm. Киеве когда-то еще за радянские часы один известный критик написал, Поверовский, по-моему, ну, не помню кто, но из таких известных советских театральных критиков написал что только потому, что два таких гения дала Полтава, это уже рекорд Назвал Котляревского и дядю Славу Сумского. нашим симфоничным оркестром. Сейчас нашли спильную мову. Да, вы знаете, это очень приятный коллектив, очень uh, влюбленный в свое дело. Дирижер Виталий Михайлович как он ухоженный театр, мне все понравилось. Я вообще вижу вещи, знаете как, вот я вижу, я считаю, что любая инициатива, вообще любая инициатива с Родины у меня стоит на первом месте. И я вижу, я как-то добрее это все воспринимаю. Я понимаю, что нет, наверное, таких инструментов, как абсолютно отсутствие которых не даст тебе возможность просто сделать карьеру оркестранта на Западе. У тебя должен быть хороший инструмент, он стоит очень дорого. Есть инструмент, который стоит сотни тысяч долларов. Инструмент, вот, нет инструментов, значит, поэтому, может быть, какой-то где-то какой-то инструмент не так звучит, как хотелось. Но я считаю, что хорошие музыканты есть везде, и прекрасные музыканты здесь. Надо, в первую очередь, не хочется, что мы заразили друг друга удовольствием, что мне кажется должно состояться и передали это зал. Вот это самое важное. А знаете, там уровень, я вообще не понимаю этих всех вещей. Знаете, мне в жизни посчастливилось работать с самыми-самыми прекрасными оркестрами. И идя на первую встречу с этим коллективом, каким-нибудь там Берлина Филармоника, я не, не знаю, вообще хорошие оркестры в Германии, в мире, конечно, трясешься, потому что но вот магия великого искусства, да, когда ты через пять минут, тебе настолько удобная комфорт. Великое, оно не громоздкое, оно не, оно не приземляющее, не давящее, а воспитывающее. И ты сам тянешься. Вот мне кажется, когда люди вот находят спильную мову на репетиции, возможно, ожидать какого-то интересного, неожиданного сюрприза. Вот это хочется, щоб було. А стосовно репертуару, який буде звучати на сцені, чи не думали ви розпочати, наприклад, концерт з української пісні, романс Рідна мати моя. А я буду піти? то так? я навіть знаєте. Mm -hmm. О, знали. Я ж не знала цього. Ну от ми якраз, ви знаєте, я вам скажу, ну от не хочеться розкривати всі как бы секрети, але знаєте как, я считаю, що лучше, чем українці, українську геніальну музику и оркестри не играють ніхто. я имел возможность слышать, когда... Вообще, вот я когда пою концерты в нем, сольные, я всегда в конце, если публика еще хочет меня послушать, еще, еще терпит, вот, то я пою вот «Ридноматы моя», это очень часто бывает, акапельно. Я понимаю, что никто не понимает в зале ни слова. Не понимают, потому что это неизвестная на Западе музыка. Но мелодия и то, что я понимаю, о чем я пою, в зал уходит. И есть реакция. Есть одна мудрость, если ты хочешь э, узнать э, смысл, да, э, то слушай слова. Если хочешь узнать э, содержа э, то есть э, форму или как там, амархаям, сказал, то слушай содержание. То есть просто слушай, да, вот, вот музыку и, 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 и содержание само. Не надо даже слов понимать, но надо четко ты как поющий или ты как играющий. Ты должен знать, что ты делаешь. Это всегда будет принято публикой. Потому что я считаю, что понимать, когда человек по-настоящему работает, ему Бог дал какую-то способность, не надо всем сидящим в зале иметь консерваторское образование. Я просто в этом убежден. А хорошее вот подходит иногда люди после какого-то выступления, у кого-то исполнителя, артиста идет реакция такая, О, он же не говорит, вы знаете, вот это до диез было гениально, а вот это вот крещендо в пятом такте, он не понимает. Но вот он, потому что талант, и это все, это же какая-то направленная, четко направленная энергия, да, она не... Я уверен, что это у вас было в жизни, <говорит> и разумею. у других не, тоже я тоже. Разумею, людей. Прошу, вы Также, понимаете, это вы приходите на выставку. Я помню, первый раз мы приехали, мне было 9 лет в Эрмитаж, и мы зашли в зал, где, где сели голландцы, и бабушка мне задала вопрос, какая мне картина нравится. Бабушки нет живых, я не могу не спросить, какая была картина, но она потом очень без фанатизма, но, конечно, хвасталась своим подругам, когда мы вернулись в Киев, что я указал на самую там как сейчас сказали бы крутую картину ну я нифига в этом не понимал но значит это представляете, какой уровень это это, это живопись какая какая это действительно не просто там распиаренная картинка рембранта была или кого-то а что же это за, за картина если девятилетнее детско и то выделило а там были все прекрасные вот что это такое. Но если бы мы все могли объяснить, было бы неинтересно. Да, это неинтересно. Это магия Че, Я считаю, что самое гениальное, что придумало человечество, это культуру, вот, искусство. Без этого человечество не может жить. Оно выключает нас из повседневной серой обыденности, из, из трагедии, из болезней, из похорон, из разводов. На Западе это очень принято. Я знаю людей, которые... Регулярно ходят в концерты, слушают музыку, напитываясь, расставляя на полочке какие-то свои, свою проблематику личную. А иначе как? Ну, я, например, тоже так спасаюсь. Мне надо иногда пойти вот... Я весь город, я сегодня хочу походить по городу один, полазить просто. Я так, кепочку, очечки и пошел, пошел. Мне это Сумская научила, кстати. Она тоже одевает кепочку, очечки и никто не узнает, и, и все говорит, и, ну, думаю, 17 летние мальчики смотрят, только а это же ее возраст, в смысле она шикарно выглядит, да. и ля-ля, наш клиент, она фигурист, красавица, да. вот и я вот так иду и выхаживаю ногами все города, я ночью выходил ногами, ну, на западе, помню первый раз приехал в Барселону, и репетиции в театре, а ночью я поперся Гулять там спокойно, никто ни, никаких водит. Я, как я раз вот так вот я знаю. духу места. Вот, да, такой, вечернью, кстати, это правда, но, да, но да, свеком. город ночью, он Иши. тепленький родной. Иши. Знаете, какой-то. Я, я знаю, что это неудобно, неприлично. Но я с детства обожаю смотреть в окна. Заглядывать вечером, да? но не заглядывать в окна, а если нет штор, то смотреть. Ну, как вот, как, не знаю, вот это вот такое причастность какая-то. Вот так я знакомлюсь с городом. А вот для меня город это люди. Это люди. Вот иду по улице, я слышу, как люди общаются. в магазин. Вы на до Ольги Кобылянской. Как вы считаете, это как-то на вашей особенности? Не дай бог любому человеку носить ну вот, какие-то погоны в виде родственников, которые были до этого. Я мне посчастливилось быть с некоторыми королями, ну, теперешними, да, принцами, принцессами знакомыми. Совершенно нормальные люди. А у них родословная, там, их, кстати, и писатели, не только королевы. Абсолютно. Я познакомился в Европарламенте с Софией, королевой Испании. Это образованнейшая женщина, которая прекрасно говорит, ну, помимо того, что она греческая принцесса, а потом стала испанской королевой, она, конечно, знает и эти языки, и английский, и французский. Но каково было мое удивление, когда э, она знала, что я приехал из Германии, украинского она не знала, она сразу начала со мной говорить по-немецки, культурно, да. И, и, как, и абсолютно вот так запросто, сумочка, был такой прием после премии Европарламента, который я получал. И вот да, мы с ней вы, общались. Я до, сих пор, не... я до сих пор вспоминаю. Во-первых, это шок. Раз, вот так, как мы с вами говорим. Даже, может быть, еще более как-то, э, какие-то мы житейские вопросы нам задавали. А вы намагались писать я я вообще... романы? Не намагались? А? Романы написать? Не намагались? Ну, писать, взагалі не пробовали. Это должны делать умные люди. Артист умным не должен быть. Он должен быть все время дурак. Потому что только дурак смотрит на мир с открытыми глазами и не теряет способность удивляться и расти, и говорить, я ничего не умею. Я каждый раз я говорю, я ничего не умею. А писать это, это должен делать человек, который, я же, как это сказать, экстраверт или кто это? У меня нет такого. Сел, задумался, написал. Я существую, я выздоравливаю в обществе людей. Mm -hmm. Конечно, мне надо делать закрыться, сконцентрироваться. Но я люблю животных, люблю мир. У меня четыре собаки, чихуахуа, да, по-русски маме, Вот. И тяжело первый подарили на день рождения, а не четыре, а три. А две З тяжої судьбою мені їх принесли, бо я не жили не там, де треба плохие хозяева. Ну, кода ти видіш ету мордаху красивою, вот то буде все, а лізну так вообще. Всі вже добре. Дякую вам. Давайте да, на цьому позитиві. Зараз поставимо крапочку. Дякую за цікаву таку розмову. От який він, оперний співа Костянтин Рід кобелянський Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей. Побачимось.